Дорогие земляки, от всей души поздравляю вас с Новым годом. Как и вы, я горжусь родным Кривым Рогом. В нем вся моя жизнь. Это сильный, уверенный украинский город. Это город с большим будущим. Попытки заезжих провокаторов дестабилизировать ситуацию только объединили нас. Мы сохраним мир и стабильность. Верю в наш город. Мы справимся. Кривбас снова победит. В новом году мы будем продолжать строить и реконструировать дороги, детские садики и парки, развивать культуру и спорт, достигать новых побед. Желаю вам, дорогие криворожане, счастья, благополучия и любви. С Новым годом!